Всем здравствуйте, мордастуйте! И сегодня мы будем делать ос в гача лайф моей сестре Соне. Всем привет! Мы будем делать ее фиолетовый, потому что любимый цвет Соньки фиолетовый. Сонь, давай сначала уберем очки и сделаем. Я сейчас думаю, глаза. шпагат, ладно? Ладно. Сонь, выбирай глаза. Либо такие, либо такие, либо такие. Выбирай. Ну давай такие, они слишком красивые. Хорошо, цвет я тебе сделаем такой. Вот такой вот. Извините, пожалуйста, за посторонние звуки. Так, глаза я тебе сама сделаю, потому что... А давай вот такие... А давай мы будем делать такую же ос, как у меня, только ты будешь в фиолетовых цветах. Все, я тебе придумала ос. Я придумала Соньке ос. Смотри, мы делаем тебе такие уши, такие волосы. Так у меня волосы будут фиолетовые. Да будут фиолетовые. Ребятки, у нас это обнова. А косичку? Обнова. Сейчас косички у тебя не будет. Ребята, извините за посторонние звуки. Так, а я забыл, как... Это Даня просто. Так, ладно, какую? Сонь, пошли в другую комнату снимать. Господи, а в какую? Ну, хотя ладно, подожди. Вот, смотри. Вот такие вот волосики мы тебе сделаем. Вот как у меня. А что они фиолетовые, я не поняла. Я хочу, чтобы ты была как я. Сейчас, ты будешь как я. Да господи! Почему? Только в фиолетовых цветах. То есть у тебя будет фиолетовые глаза и фиолетовая кофточка. Хорошо? Сейчас тебе только... Я волосы фиолетовые хочу. Нет. Для видео так будет некрасиво. Ты же у меня видео будешь сниматься. Подожди. Вот цвет кожи. Подожди, цвет кожи надо сделать. Вот такой. Не понял, что не переключается? Да господи! А, у тебя он такой есть? Ладно. Что ты у меня лагаешь? Что у меня все лагает? Что-то у меня все... Так, теперь делаем... Так. Сонь, смотри, у тебя не будет штанов. Я хочу посмотреть, какие обновы. В штанах нет. Вот так вот сделаем пока. Можно мне рваные штаны? Нет, я тебе делаю красиво. Так вот, так вот. Так вот я сказал. У меня даже рваное платье, это сейчас в моде. Сонь, смотри в экран. Ребятки, а пока мы делаем ос моей сестре Соньке, точнее, не забудьте поставить лайк и подписаться на мой канал. Что-то не понял. На канал Ксюшка Лягушка. Ну, вы, наверное, все знаете мое название. И еще раз извиняюсь за посторонние звуки. Ух ты! Ух ты! Ух ты! Мне не надо ничего из пиджака. Надо вот это вот делать. А чего оно не фиолетовое? Ну, потому что, вот смотри, как красиво. Две сестры. Что-то, ребятки, сейчас мы будем снимать видео на обнову, потому что что-то обновы очень много. Даже что-то немножко... Извините за посторонние звуки. И что ж, всем пока-пока.